Здравствуйте, уважаемые телезрители! Начиная с воскресного вечера практически все украинские СМИ говорят об итогах киевских выборов и о возможных вариантах развития политических событий. Мы, в свою очередь, решили от политики отдохнуть, но при этом информационную повестку дня нарушать не будем. Тоже поговорим и об итогах, и о перспективах. Но не о политических, а о футбольных. В эфире Васильевский остров и у нас в студии генеральный директор футбольного клуба Днепр Андрей Стеценко. Здравствуйте, Андрей Викторович. Здравствуйте. Здравствуйте. Вопрос нашего рейтингового голосования, предоставленный информационным агентством ⁇ Новый мост ⁇ сегодня звучит так, что может помочь Днепру. Варианты ответов таковы. Новые игроки, новый тренер, либо психолог. Телефоны указаны, звоните и участвуйте в программе. Андрей Ильич, говоря об итогах выступления Днепра в нынешнем чемпионате, особенно во втором его круге, другого слова, как провал, подобрать, на мой взгляд, трудно. Если у вас иное мнение, выскажите его, если вы согласны с такой оценкой, то тогда в чем, на ваш взгляд, главная причина такого, можно сказать, никакого выступления? Ну, у меня нет другой оценки. Я полностью согласен с вашим мнением. После того, как мы, скажем так, перезимовали э, в межсезонье на первом месте и достаточно у нас был неплохой задел для того, чтобы э, добиться каких-то результатов. К сожалению, команда провалила полностью весеннюю часть соревнований итогом стало то что мы заняли даже не заняли призовое место хотя такая задача перед командой стояла закончили сезон на четвертом месте поэтому естественно никакого удовлетворения от того выступления которое было у нас в весенней части быть не может и вы правильно говорите что другого слова кроме как провал а ну, чем, чем вы его. объясните это вот, на ваш взгляд. Ну, в принципе, причин, наверное, много. Тут и, наверное, стоит вести речь о каких-то просчетах, может быть, со стороны тренерского штаба, вот, особенно в подготовительный период, на мой взгляд, в связи с тем, что у нас в команду влилось сразу много, семеро новичков, вот, и за период зимних сборов, на мой взгляд, опять же, я не претендую на роль истины последней инстанции, но э, наши тренеры не сумели э, подобрать состав, ну, то есть, не определить основной состав именно на весеннюю часть соревнований, и вот эти вот постоянные э, шарахания из, из стороны в сторону, то один футболист выходит, то второй, то третий. То есть не было э, уверенности у, у, людей, у игроков в своих силах с точки зрения попадания в этот основной состав. Вот это, на мой взгляд, основополагающая причина того, что мы, нас э, в весеннюю часть чемпионата все время <coughs> лихорадила. Ну и плюс там еще были, на мой взгляд, вопросы по физической подготовке игроков, потому что очень даже было невооруженным глазом видно, что команда не, во, втором, не та, во втором тайме да, не, не бежит, не может усилить или давление на ворота противника и так далее, и так далее. Вот поэтому. То есть мало, мало было игроков у нас, плохо было. Много стало было игроков, тоже, -тоже плохо. плохо понял. На последней пресс-конференции Протасов сказал, что не может э, объяснить, почему команда на тренировках выглядит э, ну, просто шикарно, выполняет все установки, все друг друга понимают, а в день игры с игроками что-то происходит и у них ничего не получается. У вас есть этому объяснение, если это действительно так? Ну, здесь, на мой взгляд, большую роль сыграл первый матч с киевским динамом, который мы... Тоже, опять же, скажу, провалили 0,4. Вот. Может быть, это стало каким-то психологическим грузом для футболистов, и они из этой, можно говорить, психологической ямы до конца чемпионата так и не вышли. Но они действительно другие на тренировках, чем на... во время игр, потому что болельщики же не видят, как они тренируются. Ну, условно, просто в тренировочном процессе они более раскрепощены, а вот этот груз ответственности за результат, который давил на них на протяжении всего чемпионата, вот Мы слишком много ждали, будем так говорить. И болельщики, и специалисты от Днепра. Вот. И вот это вот, на мой взгляд, этот груз ответственности они так не, не смогли с ним справиться. Ну вот а именно после Динамо и особенно после пробуксовки в Ахтырке по городу поползли слухи о наличии внутри коллектива какого-то внутреннего... Конфликта. Существует ли такой конфликт? Ну вот именно еще приход новых игроков. Помните, много. Кстати, я бы не назвал это конфликтом, но, конечно, определенные проблемы есть в связи с тем, что у нас появилось достаточно большое количество иностранных игроков, которые не знают нашей ментальности, не знают э, языка. Вот, э, Может быть, немножко они не сумели быстро адаптироваться в команде. И в связи с этим появились такие, ну я не скажу это группировки, а просто такие, э, как бы не группировки. Вот. наши не наши, да, наши свои. Да, наши старые, новые. Они начали там москвичи больше э, свою компанию. Вот эти иностранцы, я имею в виду там тот же Ферейра, Мазилу, э, Холик, они больше обособленно держатся. Грузины вдвоем. Ну, Смотрите, есть, вы же э, как менеджер, да? да, задача руководителя в этом случае что, да? Посмотреть, что если такое есть, значит как-то попытаться нормализовать эту ситуацию. Мы, с этим, мы этим занимаемся почти, практически каждый день. Вот. но у людей, у футболистов бывает недовольство тем, что, допустим, Феррер, он говорит: я хочу играть, а меня не ставят. Вот. Ну, то есть вы меня приобрели, вы меня пригласили, дайте мне шанс. Ну как бы. Надо его практику. Это, ну это все вот это вот, такие мелочи, они сказываются на общем климате команды. Хотя конфликтов как таковых вот, в буквальном понимании этого слова у нас нет. Нет, ну, ходят же, да, опять же, слухи, разговоры о том, что уже бывало, и назовем их так, игроки недовольны тем, что тем там, зарплаты высокие дали, и якобы они, на их взгляд, не отрабатывают эти зарплаты, там, не проще. проще. Ну, это мнение футболистов. Я уже неоднократно говорил о том, что когда футболист подписывает контракт, он же, э, во-первых, он это делает добровольно. И э, есть э, в контракте четко прописано обязательство клуба перед футболистом. То есть э, предоставить ему все необходимое для повышения своего мастерства, там выплачивать ему заработную плату. А футболист тоже должен професи... профессионально относиться к своим обязанностям и э, высказывать какие-то недовольства. На мой взгляд, это просто, мягко говоря, неправильно. Ну, вот я в связи с этим хочу хочу задать вопрос, хотел задать позже, но, коль уж мы коснулись там, контрактов и всего. Давно хочу просто узнать у специалистов, как-то все не получается, а самому вот, не дойти до этого. Что такое вот, мотивация, да, которые там часто говорят? Вот, у футболиста нет мотивации, команда плохо мотивирована. О а какой мотивации идет речь при наличии у них профессиональных контрактов? Это же добровольное, действительно мы сказали, обязательства двух сторон. И, и я скажу, наверное, не самые последние зарплаты. Безусловно. Вот. вот какая еще должна быть мотивация? Ну вот это вот как раз то, о чем я говорю, это вот наш, наш менталитет. То есть на Западе, вот, допустим, тот же Холик, э, он играл в чешском клубе Бурно, он вообще не понимал, что такое премиальное. Вот у него есть заработная плата, он обязан за, за эту заработную плату работать, ну, да. играть. Вот он пришел, и для него было очень удивительно то, что у нас еще и по итогам игр платятся премиальные. Ну, наверное, вот. приятно был удивлен. Ну, конечно, <свят> приятно был удивлен, безусловно, да. А вот наши футболисты считают, что, я имею в виду, украинские, что их надо каждый матч мотивировать, мотивировать э, победы, мотивировать э, решение задач по итогам чемпионата. А за что тогда зарплата? Просто за то, что он есть? Ну, <свят> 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 это, наверное, лучше у них спросить. Хорошо, если вы говорите, что серьезного конфликта внутри коллектива не существует, э, а существует ли конфликт, ну или какие-нибудь скажем, не совсем радушные отношения между администрацией клуба и тренерским штабом? Может быть, даже еще пример спрошу, между вами и Протасовым? Нет, такого нет. У нас абсолютно нормальные рабочие отношения. Вот. Поэтому говорить о каком-то конфликте между руководством клуба и тренерским штабом не приходится. Но у вас с ним достаточно, скажем так, прямые разговоры происходят. Абсолютно. То есть вы можете ему сказать, что я не... мне кажется, ты ошибся, когда да, тренировали? Да, безусловно. Как на это реагирует? Нормально реагирует. Олег Валерьевич вполне отменяемый человек. И он сам осознает то, что где-то ошиблись. Но он искренне просто не понимает, что происходит и где ошиблись? Или... Нет, я думаю, что он прекрасно понимает. И вот сейчас у меня большая надежда на то, что вот именно сейчас, в этой летней межсезонье те ошибки, которые были допущены, они будут исправлены. Протасов, если я не ошибаюсь, седьмой. Тренер, с которым вам довелось работать в Днепре. Вот скажите, когда, на ваш взгляд, при каком тренере в, тренере в коллективе была наиболее благоприятная обстановка? Когда команда была именно командой? Однозначно при Кучеревске. Это однозначно. Потому что, опять же, не было это, такого большого количества легионеров. Команда была, состояла в основном практически из украинских футболистов. Была какая-то цель у ребят. И вот тогда климат команде был идеальным. Ну, нас, скажем так, при Кучеревском первой половины, да, или там двух третий его Безусловно, пребывания. Безусловно, да. В конце тренерской карьеры, ну, скажем так, Евгения уходича там уже тоже пошли определенные сбои. Вот, ну, это уже дела давно минувших дней. Вот первые два-три года, когда вот он только возглавил команду, атмосфера была идеальна.